Итак, сегодня на обзоре у нас таксопарк Такси Хайп. А, собственно говоря, что тут обозревать? Уже то, что в нем работаю я, говорит само за себя. Есть, конечно, один недостаток. Куда потратить безумные деньги, которые я и ты сможешь заработать в нашем таксопарке Такси Хайп. Ссылочка на WhatsApp будет, как всегда, в описании. Приходи. Итак, братья и сестры, начался новый, невероятный, удивительный и просто всепоглощающий период настроения, когда, говоря словами одного известного мультперсонажа, это весна, Маугли. Вот, этот период весенний, он, конечно, уже подходит к концу, но в связи с тем, что, по крайней мере, в Питере 2/3 весны была зима, то оставшееся время прям очень круто набирает обороты, пропитывая тебя тестостероном, женской красотой, на которую невозможно не любоваться, потому что чем теплее градус на улице, тем меньше одежды на женщинах, мы все это прекрасно знаем. И мне бы, конечно, хотелось, чтобы градус на моей улице всегда был высоким, и женщины были всегда максимально раздеты. Но не будем очаровываться, чтобы потом не разочаровываться. Сегодня, что ж такое? Видимо, я не верю в приметы. Сегодня я вот просто максимально заряжен и уверен, что именно в этот день произойдет маленькое чудо. Потому что большое чудо мне по здоровью уже не потянуть. Справиться бы с маленьким. Ну, как говорится, медицина не стоит на месте, фармакология тоже. Включил вентиляцию сидений, немножко шумновато. А у моего автомобиля есть вентиляция сидений. Чувствуете, да, уровень? Короче, ждем мою принцессу. Картинка у нее вот такая. Понятно, что фотографии от живого существа всегда, как правило, отличаются. Ну, практически в 100 из 100 вариантов. Но мы будем надеяться, что сегодня они будут отличаться не сильно. И мне реально повезет, прям повезет. А как говорил Глеб Жиглов, кому повезет, у того и петух снесет. Странная поговорка. Ну да, ждем. Вот это непонятки. Привет. Привет. Я тебя забыла предупредить, у меня подруга просто, у нее там дела только через 2-3 часа. Привет. Что она будет знать? Привет. Подруга? Мне пока что, да, некуда ее деть. А зачем? Некуда ее деть? А если... Ну, вообще странная ситуация, если не честно. Не пугайся, я просто посижу. Ну, можем втроем просто там скататься, например, куда-нибудь. Например, посидеть. Втроем? Ну да, ну это временно, она на 2-3 Ты вот девчонка молодая, да? Ну, да. Да, и вряд ли ты вспомнишь фильм такой был, назывался «Формула любви». Я не знаю, даже, может, ты не смотрела его. И там мужичок подкатывал к барышне, она приглашала его, он приглашал ее за сеновал развлечься. Она не одна придет, она с кузнецом придет. Вот это такая старая советская шутка, киношутка. Вот, так вот у нас, получается, кузнец пришел. Ну, пока что, ну, некуда ее деть. А почему ей обязательно нужно куда-то девать? Вроде девушка взрослая, она не может сама себя как-то себя занять чем-то? Может быть, тоже на свидание сходить? Пришла. Так, Тебе что, не нравится? В чем проблема-то? Ты пришла на свидание? Да. Так, хорошо, подождите. Тут я уже заинтересовался. То есть, вероятно, у нас тройное свидание, что ли? Ну, тебе это что, не нравится? Можем сообразить на троих. Нет, нет, подожди, я еще раз говорю, спокойно, давайте расставим все точки над «и». Да мы-то и сейчас спокойно. я пойму, а я разнервничался, потому что мне нужно понять реально, сейчас мне повезло или не повезло. Вариант первый, если у нас тройное свидание с вытекающими отсюда последствиями втроем, то мне повезло. Я же слюней полный рот, простите, пожалуйста. Вот. У меня просто в жизни никогда двойного капучино не было. Да, вот. Либо мне не повезло.
То есть ты привезла с собой кузнеца, непонятно для меня зачем, и без обид, потому что, может, это первый вариант, и я порадуюсь. Да, и потому что ей нечем заняться. Какой у нас вариант? Ну, мы можем поехать в ресторан. Так. Там немножечко посидеть, так, например. И уже тогда решим, что будем делать дальше. Ага, вот так мы решим, да? Просто мне... Ну, скажи ты мне, она не может мне сказать, скажи, мне повезло или нет сегодня? Конечно, или как, тебе повезет повезло. Ты посмотри, какие женщины сели к тебе в машину. Это уже везение. Уже везение, дорогой. Это хорошо, потому что, если честно, с везением у меня не очень. Ну, когда-то же надо. Мне лет уже много, да, и я и кроличью лапку привязывал к тому месту. И что только не привязывал. Не отросло. А там не для этого. Да? Да. А мы думали для этого, Тогда не важно. Блин, я просто вспомнил анекдот. Ну, давай. Рассказать, да? Ну, давай. Ну, типа, мужик приходит к доктору, да, там стоит медсестра, значит, он штаны снимает, а там спальчиковую батарейку. Вот. Медсестра, ну, держалась, но не смогла, проржалась, короче, очень сильно, просто невероятно. И говорит, в чем ваша проблема? Он распух. Да. Ну, и неважно, как говорится, мужские проблемы остаются с мужчинами, да, ну, и вообще не принципиально. Так, что у нас по планам получается? Ресторан, а потом мы подругу берем с собой? Я сейчас Подруга как бы она уйдет потом, конечно же, через пару часиков. Но сначала мы можем скататься в ресторан, как бы провести время втроем. Ага. Ну, типа, просто подруга прикольно ест, и у нас как бы будет повышен аппетит, да? Ты, кстати, зря смеешься. Есть такой скилл. У меня такой скилл есть. Меня можно сажать с детьми, которые плохо кушают. Потому что я так вкусно ем, что всем сразу хочется жрать вокруг. Ну, может быть, я супер секси ем. А, супер секси ешь? Нет, вот. Я ж про это и говорю. В конце концов, мне либо повезет, либо не повезет. Вы можете сказать или нет? Так сюрприз будешь. Сюрприз? Это сюрприз. Ну, слушай, ну просто вот эти все... Ну, неинтересно же сразу. Открытый конец, он такой, знаешь, как бы, ну, типа... не знаю даже прямо. Ты просто напряженный какой-то, а тебе надо просто отдохнуть. Ресторан. Девчонки, ну хорошо, не вопрос. Как скажете. Давайте, не будем мы туда городить огород. Вот здесь прямо за углом есть отличный, просто невероятный Бургер Кинг. По запаху почувствовала. Чувствуешь, да, запах вот этого? Бургер Кинг это слишком. Картошки фри. Слишком круто? Слушай, нет, есть... это слишком не очень. Ну, мы думали, что куда-нибудь там какой-нибудь... Какой-нибудь что? Ну, там устриц поесть, например. Сейчас тебе скажу. Да? Я сейчас покажу с таким очень сильным знатоком. Ты знаешь, что сезон устриц – это месяца, в которых есть буква «Р»? Явно не это, да? Ну, если в мае есть буква «Р», то, наверное, не знаю. Ну, ничего, можно вместо устриц еще что-нибудь. Но точно не бургеры. Почему? Они вкусные. Ну, как бы да, но это не... Да, отлично. Это не тот ресторан, в который нужно привезти женщин. У вас ПП? Конечно. Это полный пинет или что? Как? Нет, это правильное питание. Господи, прости меня, пожалуйста. Я просто думаю, мало ли что случилось, нам нужна помощь. Нет, хорошо, не вопрос. Я предлагаю реально конкретный козырный вариант. Мы сейчас туда все пойдем. Я вам возьму по очень большому гамбосу, прям самому большому, которые там есть. А они, между прочим, внимание, на минуточку, по 500 почти рублей там стоят. Это понимаешь, да? Мою вот вообще щедрость. Покажет вообще с тебя щедрой стороны, если ты ведешь двух прекрасных дам в Бургер Кинг. Это же вообще ненормально. Ну, смотри, во-первых, я предполагал сегодня вести одну даму в Бургер Кинг. Всего. Но все-таки в Бургер Кинг. Нет, погоди, в ресторан. Что же я просто... Нет. Вот все замкнулось, я как бы себя и выдал, видимо, да. Я себя, видимо, и выдал. Я еще раз тебе говорю, я несу чушь, может быть, и нервничаю только потому, что я не ожидал, что нас будет трое сегодня. Да? И у меня до сих пор в голове непонятка. Либо... Я уже 30-й раз говорю эту фразу. Либо мне повезло, или мне не повезло. А вы не можете ответить, повезло мне или не повезло. Я хочу Бургер Кинг, вы устрицы. Тебе не повезет вообще. Это 100%. Да? А если устрицы, то есть вариант. В Бургер Кинг мы даже вдвоем без мужиков не ходим. Ну, алло, дорогой. Серьезно?
Мы смотрим, сколько мужчина вообще может нам дать, чтобы как мы можем вообще располагаться как-то на этом мужчине. насчет... Если он хочет отвезти нас в Бургер Кинг, это же вообще... Да, это насчет дать, это, конечно, прям целая проблема. Хорошо, надо подумать. Да, конечно. Помнишь, я тебе говорила, то, что у меня сестра вышла замуж за вообще состоятельного мужчину. Он ей все абсолютно. И она мне всегда говорила, то, что вот всегда мужчин надо выбирать именно по статусу. Потому что вот только как вот иначе-то? Жизнь-то одна. А она вот как своего тестила? Ну, примерно так же. Но он изначально ей уже подарил хорошие подарочки на первом свидании. То есть он там такой прям поухаживал за ней. А тут, получается, ну, как бы, тот вариант. Я понял, а можно меня познакомить с этим мужчиной просто? Может, мы с ним тоже на свидание сходим? Я тоже люблю быть, подарочки. познакомили бы, если был бы другой исход. Не Бургер Кинг точно. Не Бургер Кинг, понятно. Ну, что я могу тебе сказать? Давай, хорошо. Ты почти меня уговорила. Хрен с ним, я раскошелюсь. Не вопрос. Я предлагаю вкусные точка. Реальный варик. Да, у них сейчас акции, когда берешь 2 плюшки, там какая-то скидка идет. А потом я предлагаю подругу. Слышишь? Подруга. И мы с тобой поедем ко мне. Варик? Нет. Это предложение века. Предложение ужасное. Как после вкусной точки? Не обижайся, но мне кажется, ты напряжена очень сильно. Я тебя не расслаблю. Да. И она тебя взяла. Я могу согласиться вообще поехать к тебе домой. Ты как? Ты прикалываешься, что ли? Ты не хочешь нас отвезти никакой? Подожди, смотри. Пока ты не поешь во вкусные точки и не получишь пару вот эти калорий, да, сахар, которые только и у тебя стрясали. у тебя дофамин пойдет в голову, и ты такая сразу, блин, Женек, конечно, я согласна. Все, мы сажаем твою подругу на троллейбус и сами едем ко мне. Может, надо было все-таки танцевать на той неделе чуваку за 150 кэсов-то? Там хотя бы 150 кэсов Блин, он в налом. Турцию позвал. Как бы, ты знаешь, Турция и 150 кэсов налом, это тебе не вкусные точки. Девчонки, вот сейчас мне стало все понятно. Видимо, нам все-таки действительно не по пути. Поэтому будем расставаться. А ты можешь тогда нас высадить на Петроградке? У нас там есть один ресторан. Высадить на Петроградке? До Петроградки, да, ехать надо еще. Как это высадить? Подвези нас хотя бы, ты нас не сводил никуда. Не сводил, надо на Петроградку подвезти. А вы знаете, что напротив Бургер Кинга находится? Что? Метро. Вот тебе 100 рублей, держу специально. Метро стоит 70, у нас на двоих даже 140, ну это вообще какой-то бред. Нет, пойдем. А чё, правда метро стоит 70 рублей? Действительно, 70? Бля, надо все-таки 200 уже держать, да, видимо. Но я, видишь, на подругу не рассчитывал. То есть, сейчас я просто мог бы свозить их, значит, в какой-нибудь, у нас есть замечательные дорогущие рестораны а-ля там Лулу, Сиа Синьора и так далее, с морскими свежими продуктами, завалить весь стол ежами, устрицами и другой хуй 50-100 тысяч рублей с вином, казином и всем остальным. И потом подруга такая, типа, я пошла. А Даша такая, ты знаешь, я сюда с подругой, блядь, пришла. С подругой и уйду. И ты такой, прикольно. И я, кстати, таких историй знаю и знал не одну, когда действительно девушки под предлогом того, чтобы типа с ними ничего не случилось, приводили с собой подруг. И мне эти же самые девушки потом рассказывали историю такую, что как это происходит. Алло, привет, Маш. Да, привет, слушай, у меня там на свиданку один хер позвал. Давай со мной сходишь, это самое, хоть пожрем бесплатно, нормально, там посидим, поразводим его на всякую херню. И как бы разбежимся, потому что, видимо, он сладкий лошок. Вот так это происходит. Чувак такой думает. А еще, знаешь, бывает, закидываются. Я же специально начал развивать эту тему про тройничок. Закидываются удочки, что, а может, нам втроем повезет туда-сюда. И чувак такой, блин, втроем, у него слюна вот так. Он сисек никогда в жизни не видел, а тут сразу 4 будет, понимаешь? И он такой, блин, и все, пошла, блин.
все, что на карте есть, потом все, что на кредитке есть, потом звонишь друзьям занимать, лишь бы, короче, дойти до финала. А финала, та-дам, и нету. Ну, блин, я уже видел не одну пару сисек, как говорится, за свою жизнь, поэтому меня, конечно, такой темой соблазнить крайне тяжело. Вот если бы они были, как в том анекдоте, сиамские близняшки-карлицы, то возможно. Да. Но в целом Даша, конечно, хорошая. Хороший вариант был бы на сегодня. Прям люблю таких. Да кого я, скажете вы сейчас, Женек, ты только не любишь? Тебе вообще, на самом деле, мне, видимо, пофигу, лишь бы... Да, лишь бы... Ну, чё, лишь бы, как говорится, время еще есть, да? Время еще есть, пока еще шевелится, так скажем, огненный цветок у Маугли. Поэтому будем искать, друзья мои, будем искать. А вы, соответственно, будьте аккуратнее, не попадайтесь на всякие вот такие вот уловки любителей халявки. Хотя я всегда оставляю за собой момент, что, возможно, я просто лошара, и мне бы сегодня бы так повезло, что я бы просто искры из глаз. Но проверять, честно вам скажу, дороговато. Будьте здоровы и будьте счастливы. Пока-пока. Таксопарк Такси Хайп лучший во всем. Очень крутая служба поддержки, моментальные выплаты и невероятные заработки. Нас уже больше 1000 в команде. Приходи, и будет тебе счастье.